Ваша Лизу Воронов, твоя моя мама. И купанный горящий к жизни припал. Мама, а у меня нет мамы, она умерла. Вот еще одной мамы стало меньше на свете. Ах, зачем же ты, мать, в земляную постель была, А постель показалась тебе на рассвете. А рассвет был из и зелени, и синевы. Пение птиц было слышно на самой далекой планете. Это только я стал понимать, как казнят матерей Без участия и черт посреди Друг мой, брат мой, товарищ мой Если зовет тебя мать, рвись к ней сердца Спеши, мчи к ней самой крылатой ракете Каждый миг на счету, путь быстрее, чем звук, чем свет Опоздаешь в пути, не простишь себе этого Вечность, ты спала, моя мать я пришел, а тебя уже нет. И дорога длина, и разлука с тобой бесконечна. До сих пор вспоминаю. Утро, осень идет, жмутся в небо взявшие птицы. Ты все смотришь в окно, ты все смотришь и смотришь в окно. Хоть бы скрипнула дверь, хоть бы вздрогнули вдруг половица. Сын из дома ушел, и когда он вернется теперь? И потянулся. Когда... Дни, и слезы материнской не спрячут. Ах, зачем между жизнями возникает закрытая двери И детей продолжают, зачем наши матери плачут? Мама, я землю объездил, я многие знал города, И война по мне смертью строчила для друзей своих мать. Не бросал я в людей никогда, и не лгал никогда. Это ты меня так научила. Ты мне научила, не прятать у сердца обид. Сердце трудно и так. Зачем его тяжесть такая? Если в горы идешь, Поднимайся других не долгая. Если слово отправь, Это значит навеки гранит. Вот за это за все я твой сын. И пока я живу, мама, имя твое Я несу через жизнь, как сон ты. Будут в годы идти, Будут ягоды падать в крови будет солнце сходить, будут реки влюбляться в пустыню, будут плыть храпи в березну арсианских морей, будет жизнь прошивать каждым атомом, жилка каждой. А тебя уже нет, ты уже не откроешь двери. Люди, братья мои, берегите своих матерей. Настоящий мать человеку дается однажды. Спасибо а большое. Это, это, это была у нас Лиза Ворона. Мама, у нас дальше готовится... А готовится Соня Костякова. Бальная покури. Поддержим, ребята. Увидимся, друзья! Увидимся! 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 Спасибо большое за такое радостное, приятное, приятное настроение, которое мы на поле. Но, я думаю, у нас еще очень много сюрпризов и готовится Мираслав Американ. Приглашаю. Gracias. Козьма. Так і згодом Ханя далі розбиває план. Будем жити, як Людмила і Ясла. А Козма совперся в Не та негодиця теж. Ти ж Галина не Людмила. я поплетеш. Ну а як? питає Харя впертого візьму. Будем жити разом, як ми зму. Спасибо большое, молодец. На сцене был у нас Мирослав Амельчик. Кстати, кто знает, что он показывал? Два часа, говорит, могу выступать. Аплодисменты, молодец. Готовится у нас Калина, Дремова и Настя Бобышева. А на сцену выходит Костюченко Настя. и рассказывает стихотворение «Пробуждение бабочки». спасибо большое за прекрасный такой стих Ты подарил нам очень-очень много эмоций. Так, ну а Арсену приглашаем Арсен Сахаров. Арсен, спрячься. Рано. Настя Смертяк.